Стефана Торелли, 1772 год. Аллегория победы Екатерины над турками и татарами. Это победа в Крыму. Вот так вот ангелы небесные трубят победу. Она тут с красным. Прямо как знамя победа. Какое-то красное покрывало. Конечно, это море. Это море. Вот. Здесь трубят победу. Радуются ее победе. Какие-то совсем молодые воины. Это уже мудренные воины окружают ее. Красавчики. Это, наверное, уже покоренные народы.